4 годика у Александры Джинджелава обнаружили диабет. Девочка болеет более 6 лет. Саша очень любит рисовать. Иногда рисует диабет. Божьей коровкой девочка изображает кровь. Именно так, сказочно, она представляет себе свой недуг. Диабет – это образ жизни. Я, как обычный ребенок, учусь, рисую, занимаюсь физкультурой. То есть никаких проблем у тебя нету, да, из-за Нет. диабета, правда же? А проблемы с друзьями? Нет, То есть они знают, что ты иногда подкалываешь инсулин? да, Твои друзья хорошо к этому относятся? да. А учителя? Учителя хорошо ко мне относятся. Меня никто никогда не дразнит. В основном я кушаю все. Ну, в столовой кушает она. Ну, мы же по хлебным единицам же кушаем. Да. И все, что в столовой нашей готовится, да, ей подходит. И гречка, и мясо, все там хорошая столовая у нас. Абсолютно инсулинозависимый диабет первого типа в детском возрасте, к сожалению, становится не столь редким явлением в нашей стране. Первичная постановка диагноза – тяжелая реальность, в первую очередь для родителей. Ведь они не знают, как себя вести, как объяснить своему ребенку, что можно есть, а что нельзя, как правильно рассчитать и ввести инсулин, не сделав больно малышу. Несмотря на первый взгляд все сложности, к диабету привыкаешь и учишься правильно с ним жить. Жить без сахара так сладко. Пожалуй, под этой не совсем обычной фразой мог бы подписаться каждый страдающих от диабета. Сахарный диабет, или, как его называют, сладкая болезнь, одно из самых коварных заболеваний. Но на сегодняшний день диабет не так страшен. Достижения современной медицины позволяют вполне успешно контролировать уровень глюкозы в крови с помощью сахаропонижающих препаратов и диеты. Сахарный диабет это такое заболевание, оно бывает первого типа и второго. В принципе, видов его много, но основные это первый и второй тип. В чем отличие? При первом типе идет абсолютное отсутствие собственного инсулина. И в этом случае вводят его извне, экзогенное введение шприцами. У нас просто часто обращаются пациенты, они не верят, что у них сахарный диабет, они не хотят колоть инсулин, и им приходится очень долго объяснять, что от этого зависит их жизнь. Если они не будут колоть инсулин, они просто в ближайшее время погибнут. В Абхазии как взрослые, так и дети страдают сахарным диабетом. И их количество с каждым годом увеличивается. В связи с этим остро стоит вопрос нехватки детского врача-эндокринолога. По всей республике их всего 2. Одна из них – Марина Гегия. Именно она вытаскивала детей из тяжелого состояния прекомы. Ведь зачастую маленьким детям не всегда правильно ставится диагноз. Ей первой приходилось диагностировать диабет и уверять родителей в том, что сахарный диабет не приговор. На сегодняшний день достаточно часто встречаются у нас дети с заболеванием сахарный диабет. К нам в отделение поступают, естественно, дети уже чаще всего это с впервые выявленным сахарным диабетом, и чаще всего они в тяжелом состоянии. В основном это же стационар, дети получили тут первую помощь, мы подбираем дозу инсулинотерапии, проводим симптоматическую терапию, если есть какие-то сопутствующие заболевания. Дальше они переходят в руки эндокринолога поликлиники, и поликлинический эндокринолог их наблюдает. В случае ухудшения их состояния или опять декомпенсации какой-то, они, естественно, опять поступают в стационар. Основные причины возникновения диабета в первую очередь прямая генетическая предрасположенность, избыточный вес, неподвижный образ жизни, экология и вредная еда. Возможна вероятность возникновения диабета как следствие перенесенной вирусной инфекции, сильная реакция на прививки, что крайне редко, и не исключается стресс. Помимо правильной постановки диагноза доктора, очень важно и родителю своевременно обращать внимание на состояние ребенка. И при первых признаках диабета, а это сухость во рту, сильная жажда, полиурия, вялость, запах ацетона изо рта и в моче, безотлагательно сдать анализ на глюкозу. В 2018 году в детскую больницу поступило 10 детей с сахарным диабетом. По словам врачей, нередки случаи, когда родители вывозят их за границу, а некоторые и вовсе скрывают недуг своего ребенка. Самый младший возраст
ребенка, который обратился к нам уже с клиникой сахарного диабета. Это был 1 год и 4 месяца. Это наш местный ребенок, который получил здесь лечение. Была налажена инсулинотерапия, ребенок получает инсулинотерапию. Ну, в принципе, все у более маленьких детей основная роль зависит от мам. Да? Мамы должны будут обучаться. На сегодняшний день обстановка у нас немножечко улучшилась, то есть появилась школа диабета. При выявлении сахарного диабета 1 или 2 типа пациент, независимо от возраста, автоматически претендует на получение инвалидности. К тому же лечение диабета в настоящее время требует больших денежных затрат со стороны пациента. Стоимость многих препаратов очень высока, и не каждый может позволить себе их приобрести. Для этого государство предоставляет льготы. В феврале было подписано соглашение между Минздравами Республики Абхазия и Российской Федерации о сотрудничестве в области обеспечения лекарственными препаратами и медицинскими изделиями отдельных категорий граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории Республики Абхазия. Под эту категорию попали и граждане с диабетом, которые имеют инвалидность. Граждане, которые, значит, с данным заболеванием, да, сахарный диабет, значит, они имеют и гражданство, и инвалидность. Те, которые они имеют, эти, значит, и гражданство, и инвалидность, они занесены в регистр. То есть это соглашение требует, мы их всех заносим в регистр, прописываем им препараты, которые необходимы, и плюс вот то, что вы говорите, расходные материалы. То есть которые постоянно они должны контролировать уровень сахара в крови. И поэтому, значит, эти расходные материалы там есть. Мы их выдаем этим категориям. Так как у нас есть сейчас в помощь это соглашение, и многих перевели туда, и они свободно получают тест-полоски по обращению. Кристине Ашуба 29 лет. Уже 8 лет девушка болеет сахарным диабетом. Она не попала под категорию граждан, которые получают препараты и медицинские изделия по российской программе, так как у нее нет российского гражданства. Диагноз поставили в 23 года и сразу посадили на инсулин. Ну, наблюдаюсь я уже 8 лет у Наны Альбертовны Аргун. Выезжать я не выезжала, потому что я полностью доверилась ей. Я стою на учете в поликлинике Синопской, я получаю все медикаменты, то есть у меня нету никакого сбоя, кроме полосок. Но полоски мы получали одно время, сейчас уже нам их не выдают. Как давно не получаете? Ну, уже года 2-3 не получаем. Мы решили пройти крупные аптеки столицы и узнать, какова ценовая политика на тест-полоски, расходные материалы и есть ли вообще у них в продаже инсулины. А у вас в продаже есть тест-полоски, инсулины, глюкометры? Да, есть и тест-полоски, инсулины и глюкометры. А какова цена? Так, например, глюкометр Vantage Select, он стоит 958 рублей. Иглы на Vantage стоят 533 рубля, на Акучек стоит 1370 и на Vantage Select стоит 1310 рублей. А инсулины есть у вас в продаже? Да, инсулины тоже есть, сейчас я вам скажу. Есть инсулин Туджео, Соластар, Наварапид и Левимир. А какие цены? Так, Левимир стоит 3790. Это стоит одна шприц-ручка, да? Нет, это стоит упаковка. А в упаковке сколько? 5 штук. Угу. Так, Наварапид стоит 2460, также в упаковке 5 штук. И тут же Соластар 7500 стоит, там тоже 5 штук. А скажите, пожалуйста, вообще в вашей аптеке действует какая-нибудь льготная программа? Нет, пока нет. Начальник управления Абхазфармации Ахра Аджуба рассказал, что пока Минздрав республики не может в полной мере обеспечить всех граждан, страдающих сахарным диабетом, тест-полосками для глюкометра. Но в скором времени эта проблема будет решена. По поводу тех людей, которые не попали в данное соглашение, было сегодня дано задание, чтобы просмотрели всех, значит, граждан, которые с диагнозом сахарный диабет. В виде реестра они нам предоставили. Это только сейчас начало же, вначале чуть-чуть сложно это все, но я уверяю, что в течение 2-3 месяцев оно все отрегулируется. Кстати, есть дети, у кого сахарный диабет, да,
И ни один человек, вот те, которые, значит, в категорию, значит, попадают, значит, по заболеванию сахарный диабет, мы всегда инсулин и тест полоски в полном объеме, в первую очередь детям. В Сухумской 4-й средней школе учатся 2 детей с сахарным диабетом. Обе девочки – ученицы младших классов и пока не могут самостоятельно вводить себе инсулин. И здесь очень помогают медсестры, настоящие спасительницы. Девочки очень стеснялись и не решились говорить на камеру, но в разговоре с нами признавались в любви к своей школьной медсестре, которая никогда не оставляет их без внимания. И, конечно, мы не упустили возможности пообщаться с ней на перемене между уроками. Важно донести ребенку то, что он ничем не отличается от своих сверстников, одноклассников. Просто он должен быть более внимательным к своему здоровью. Все медикаментозные действия я согласовываю с родителями. В определенное время я проверяю уровень сахара в крови, звоню родителю и при необходимости подкалываю инсулин. С детьми у меня дружеские отношения, дети сами ко мне приходят, не боятся. Я всегда спокойно, уверенно могу поддержать, успокоить ребенка. Не так давно в Сухуме открылась школа диабета. Ее главная цель – занятия для пациентов с диабетом и обучение их методам самоконтроля. Целью нашей школы сахарного диабета является обучение. То есть нашей целью не является раздача каких-то лекарственных препаратов. Всем пациентам, которые проходят школу диабета, мы вручаем глюкометр, а также тест полоски. Очень хорошего качества, но по мере возможности те инсулины, которые нам дарят наши пациенты, опять-таки это, допустим, пациенты из других стран, сегодня это пациентка из Турции, мы раздаем между пациентами. Школа диабета – это благотворительный проект Асиды Адлиба. Идею ее открытия она вынашивала очень давно. Отец Асиды был болен диабетом, а позже диабет обнаружили и у нее самой. Девушка – яркий пример того, как можно жить с диабетом и наслаждаться жизнью. Быть активной, заниматься спортом, любимым делом, быть матерью и при любых обстоятельствах идти к своей цели. Так она подала заявку на получение гранта в ООН, и ее проект прошел. Даже самый лучший врач, который может быть, он не может просто физически 24 часа в сутки находиться с диабетиком рядом. А у него идет борьба за жизнь, так образно говоря, да, она постоянная, круглосуточная. И человек должен уметь это делать самостоятельно. Поэтому задача школы диабета – научить его этому. Когда кто-то слышит, что у меня диабет, и я чувствую какие-то нотки сочувствия, и я говорю им с улыбкой, что я гораздо здоровее, чем они, потому что я занимаюсь своим здоровьем, я знаю, что нужно моему организму, и я ему всегда помогаю, его поддерживаю. Я люблю свой диабет, и он любит меня в ответ. Статистика заболеваемости сахарным диабетом в нашей стране растет ежегодно. И самое ужасное, что прогрессирует заболеваемость диабетом в детском возрасте, абсолютно не обусловленная генетическим предрасположением. В этой ситуации важно учиться жить с ним правильно и обязательно вовремя обращаться к специалистам. Не игнорируйте свой диабет. Алиса Шамба, Тамас Чиковани, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение.